Ось як Микола Анікусько, завідуючий відділенням хірургії Київського міського онкологічного центру. Доброго ранку. Пане Микола, отже, ви знаєте про шкіру все. Ну, Майже щоденно зіштовхуєтесь з дуже складними випадками. От, власне, наскільки шкідливе сонце для нашої шкіри? Давайте говорити. От через два дні починається літо, і ми всі уходимо в період столь, столь довгожданий, ми збираємося їхати відпочивати. Поэтому сонце це. как острый нож, который может быть очень полезен на кухне и в то же время может порезать и убить. Поэтому, если мы говорим о солнце, то в первую очередь коснемся, что это, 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 это наслаждение, это, угу. это, это, это в общем-то, скажем, хорошее средство профилактики с синдромом хронической усталости. Это прекрасный стимулятор витамина D. Ну, наверное, и все. И сейчас вы скажете а, что-то угу. страшное. А теперь я скажу страшное. знаете, я... Занимаюсь дерматологической онкологией, поэтому у нас сейчас эпидемия, на самом деле эпидемия так, заболевания рака кожи. Почему это происходит именно сейчас? Ну, обычно касается это жителей нашей полосы, возраст 35 и старше, 40 лет, 45 лет. Это как раз то время, когда наши родители его в 60 ну, конец 60-х, 70-х возили нас на море и заставляли нас максимально загорать. Оправдывая то, что ну, вы приедете в Киев, там, вернетесь uh -huh. домой, и все увидят, что вы не отдыхали, не загорали. На самом деле, вот сейчас мы расплачиваемся, потому что загар для детей это вообще особая категория. И, наверное, я бы запретил загорать детям там, до 7-8 лет. Во всяком случае, относиться к загару но настолько серьезно, что. Ну, це это, это очень опасно. Отже, якщо ми вже зачепили тему дітей, то з якого віку до якого, ну, бажано не перебувати багато на сонці і скільки який час має бути перебування на сонці таких. Значить, коли ми бачимо дітей там первих місяців життя, батьки вивозять на сонце, це це насправді хороша профілактика рахіту, да, вітамін Д. Uh -huh. Ну, на самом деле, при нинішнім сонці, при нинішній активності солодчної і при нарушенным озоновым слоем, mm -hmm. я считаю, что это категорически запрещено. Особенно, если речь идет о трех, до трех лет. А кто в зоне риска? Я слышал, что люди, у которых много родинок на коже. Ah. А кто еще? А вы знаете, что провоцирует это? И существует там шесть типов кожи, mm -hmm. и для каждого типа кожи есть свое время пребывания на солнце. Два из них, таких маргинальных, типа это альбиносы, их очень редко mm -hmm. мы встречаем, и африканцы, которые имеют черную кожу, она генетически им дана. А четыре вида основных. Это Первый, это рыжие, веснущие люди, mm -hmm. и их время пребывания на открытом солнечном э, свете, это, если мы будем брать время, где-то около 11 часов дня, до 5 минут. Светлые рус светлые волосы, блондины с голубыми глазами, это время пребывания до 10 минут на солнце. Mm -hmm. Вот такие, как я. А Вы относитесь, у вас темные волосы, зелено-карие глаза, вы относитесь к третьей категории, ваше время безопасно где-то около 20 минут. И четвертая категория. И четвертая, это смуглые люди с карими глазами, как вы, Руслан, к примеру они могут безопасно находиться до получаса. Теперь мы это время можем разделить. Мы говорим об активном Солнце. Это время 10-11 часов, угу. когда солнечные лучи э, имеют ну, наиболее, скажем, серьезное воздействие на, на нас. Я хотел бы нарисовать ну, схему. Да, пожалуйста, бы... пожалуйста. Вот у нас готовый флип-чарт есть, маркер. Что вы нам сейчас расскажете и покажете? Не солнышко нарисуете? Да, кстати, да, наверное. Мы нарисуем нашу планету. А, пожалуйста, так, чтобы было удобно и видно. Вот так, пожалуйста. Она зеленая и синяя, но, в общем-то, черный фломастер. И нарисуем нашу атмосферу. Наша атмосфера это тот слой озона и кислорода, который нас защищает. И вот мы находимся, к примеру, вот здесь. Это не полюс, но чисто схематически. Так. Защиту от ультрафиолета осуществляет озоновый слой, озонотмос... uh -huh. слой атмосферы. Поэтому, в зависимости от того, где находится Солнце, степень прохождения ультрафиолетового луча разная. Здесь он имеет вот такое расстояние. Это Например, угу. расстояние h, а вот в этом месте Солнце проходит очень короткое расстояние. Это зона, которая можем иметь h1, и поэтому h1 всегда короче, чем h2. Чем солнце приходит в пик, 11 и больше, и, uh -huh. и скажем, и, uh -huh. и к обеденному времени, тем более повреждающее действие. Поэтому мы должны воспользоваться временем до 10, до 10.30, а с 11 за солнце забывать. То есть, когда оно в зените... А, то есть, утром. Это, зенит это уже опасно. И, это очень и, и опасно. Но нужно да? сказать, что если мы раньше отдыхали только в Крыму, там отдыхали uh -huh. в, в при Азове и так далее, на Азовском море, мы сейчас подвержены, ввиду того, что мы активно выезжаем за рубеж, мы отдыхаем и в Египте, отдыхаем в вот. Соответственно, мы сдвигаемся ближе к экваториальной зоне, угу. и, соответственно, здесь солнце более опасное. Агрессивное. Опасно. Агрессивное. Что может защитить от лиф... крема? Вот крема, Они вот, защищают, вот крема у нас есть. А, ну, ну, давайте, давайте, на, на, давайте начнем с того, что режим пребывания на солнце. Раннее время и забыть о солнце с одиннадцатого, если мы находимся не в нашей полосе, угу. и с одиннадцатого, если мы находимся в Одесской области. С одиннадцатого солнце нужно забывать. И выходить на солнце после 4. Пол пятого 5. Вот это помогает? Это доктор, помогает. Вы вот знаете, это, это крема, лосьон, что это? Да. крем лосьоны. Мы говорили... Смотрите пленочку, да, на коже какую-то? Совершенно верно. Какую Мы с вами говорили о времени пребывания на солнце. Каждого оно индивидуально. У, У меня, например, 10 минут. Если я использую SPF, это Sun Protect Factor, солнцезащитный фактор, 30, то мои 10 минут умножаем на 30... Uh -huh. это будет 300. То есть я где-то два с половиной-три часа могу относительно uh -huh. безопасно находиться на солнце. Если, к примеру, у вас. Время пребывания 20 минут, он увеличит до 600 минут. То есть нужно обращать внимание, помним, какой тип кожи и уже выбирать в соответствии крем. У нас, к сожалению, мало времени остается. Да, да Николай, очень важно, почему мы... мы такие атрибуты мы держим в руках. Полотенце и футболка. Оказывается, вот просто я сокращаю время. Вот вы нарисовали, на самом деле, это, это капля. Линзу. А это на самом деле капелька. Капелька, которая остается на нашей коже после того, как мы покупались. И эту капельку нужно срочно выселить. Потому что она как а, увеличительная. С... Да, с... Там, э -э где стрекло. останется капля, будет ожог, и там будет вот мы это получим ожог да. и кожа будет сласть в этом месте. То и есть это... полотенце обязательно, друзья, покупались и вытерлись. А еще футболочка. Или, например, покупаете... вы плаваете в футболке, я плаваю я знаю. в футболке. Почему? Что это такое? А вообще? Потому что когда мы находимся в воде, вода над нами тоже фокусирует. Это она, она дает ложное представление, вам прохладно, вы получаете удовольствие. Но вода, прозрачная вода, она точно так же обжигает ультрафиолет, проходит через него. Поэтому, например, я по увидел, как отдыхают, скажем, светлые люди. В, в экваториальных зонах есть существует специальное белье, если его нет, это обычная mm -hmm. белая майка. Вы купаетесь в ней, выйдя из воды, вы ее снимаете, чтобы она просохла и одеваете сухое белье. Находитесь в тени, рассеивающий ультрафиолет дает точно такой же загар, а, но за счет ультрафиолета Б он дает mm -hmm. дает немножко mm -hmm. такое, ну скажем, темнение кожи. А ультрафиолет А он не заметен, но он приводит Повишеному фотостарію кожи. після 35 років ми будемо розплачуватися за дякуємо. Микола я не думала, що про сонце, про вплив сонця можна так багато і так цікаво розмовляти. Тому не відпускаємо, нікола будемо знати студіснудати. Дітей краще мінімізуємо перебування так. на сонці, засмагаємо лише в першій половині дня до одинадцятої. Якщо ми особливо в спекотних країнах відпочиваємо, то ми обов'язково купаємося в маяках і не забуваємо про креми і лосьони, тому що вони захищають і відпочиваємо в тіньку. Дякую. Я нагадаю, що наші а, питання відповідав Микола. Олані Кузько, завідуючи відділенням хірургії Киевского міського онкологічного центру.